Что там укаться? В эту субботу состоится не только привычная акция. В 17 часов, в 5 вечера, после акции семьи мобилизованных выйдут на балконы своих квартир, взяв в руки кастрюли. Че, серьезно? И- И что, готовят, начнут в протест готовить пельмени? В течение нескольких минут будут бить в них, как в барабаны, протестуя таким образом против войны и мобилизации. Он шутит, это стендап? Я... Что это такое? Зачем? Он себя на посмешище выставляет. Ты что, издеваешься, что ли? Это... Подожди, это видео на 1 апреля было выпущено? Ну, потому что это реально как рофл какой-то воспринимается, не иначе. Может, 1-апрельская шутка? Какого числа видео вышло? Хесус, так делали в Аргентине, и это показало эффективность. Все, я, может, зря быкую реально. Может, реально эффективно, просто... А как это поможет? А что в Аргентине было? Не, может, в Аргентине на балконы вышли миллионы и начали по кастрюле. Но в данной ситуации, когда этих жен мобилизованных от силы 100 человек, и каждый из них в разных городах, ну, в Новокузнецке одна выйдет, постучит, все. В других городах то же самое, типа... И? Эффективность-то в чем заключается? От количества людей, наверное, нет? До сих пор звонят люди из Крыма, которым мы просто не можем доставить карты. У них нет ни одного российского банка. Я хз. Это бесит. Каждому 10-му это объяснять, извиняться. В Крыму нет российских банков? Просто. Реально? Я не знал. Я из Крыма, это правда. Пишет в чате. Еще и как вам? Есть Сбербанк? А другие банки, кроме Сбербанка? СКПБ говорил про это? А говорят, Сбербанк есть. Сбер есть. А Альфа-банк? А Тинькофф? Тинькофф должен появиться вроде. В смысле должен? За 10 лет не появился? Что ли, серьезно? Только в Севастополе? Я того род. 10 лет уже, алло, как в смысле должен? А раньше он не должен был это сделать. Но я понимаю, они боятся санкций, я так понимаю, да? Типа, если там они откроются, то все. Я, конечно, ладно, окей. Конечно, не все соседи будут рады, но пошуметь у себя в квартире в 17 часов выходного дня совершенно законно и никому не мешает. Звук этот будет громкий и разноситься будет далеко. 2 человека в разных концах Нет. Так, там Путин ушел уже, нет? Мобилизованных вернул? Сколько надо постучать-то, чтобы он уже одумался? Еще надо? Так, ребят, сейчас все берите у себя кастрюлю, поварешку или ложку и начинать. И на видео это запишите и мне в предложку скидывайте. Начинаем, ребят, бунт. Все, давайте. Подключаемся. Не, ну а чё? Вы думали, я сейчас буду смеяться над Кацем? Не, я тоже буду по кастрюле. Поднять кастрюли. района уж точно друг друга услышат. А сотни человек... Наверное, меня сейчас сосед услышал. Думаю, дебил, что делает? Ремонт, наверное. Барабанным боем небольшой город. Если немного пофантазировать и предположить, что к акции присоединятся мои подписчики из России, то протест может
Подписчики из Америки уже присоединились. приобрести всенародный характер. Вот. Всемировой. Америка. С вами. Главное, чтобы его хотя бы не высмеивали ведущие других оппозиционных Сегодня уже поздно. Ну, ты был тихо, вот так просто. Так вот. Типа, не обязательно вот так можно. Потихонечку. каналов. А то мать сейчас проснется. Но это... А чё смеетесь-то? Чё смеетесь-то? Смешно, что ли? Чё смешного? Вы месяц назад ничего говорили. Что Кац тему вообще делает. Правильно делает там, туда-сюда. А я месяц назад еще говорил, куда Неправильно занимается. стучал. Сначала кастрюлю нужно на голову надеть. Чего ржете-то сейчас? Вы же его дефали. А сейчас чё смешно стало? Ты муж мобилизованного? Да. Верните моего мужа. А то как стукну по кастрюле. Ой, я вообще... Ой. Так, пошла возня. Первый пошел. Так, так. Так. Все, ребята. Тихо, тихо, мать запалит. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. А то это, по голове дадут. Тихо, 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 тихо. Пока мать не слышит. Ничего себе, ты шо? Молодцы, ребят, молодцы. Молодцы. Ой, ладно, ну все, хватит, все, ладно, все, хватит издеваться над Кацем, все, ну хватит. Ну все, хватит. Ладно вам, что вы? Жесткие у тебя подписчики. Ну а ты что хотел? Оппозиция? Все-таки 2 года воспитываю в своей аудитории оппозиционные взгляды. Так вот, смотри, что делают-то. Да. Ждем акцию стучать головой об стену. Ну, кстати, вот это, возможно, кстати, сработает. Они башкой стукнутся об стену, и, может, у них что-то в голове там щелкнет, они такие, стоп, а что я делаю? Вот занимается там. Реально. Когда Кац на стрим позовешь. Ой, не знаю, не знаю. Ой, не знаю. Это что такое, Алексей? Ну это их борьба, конечно, я Это реально жены мобилизованных? Они реально это делают? Им самим не смешно? Пока их муж там на фронте помирает, они из окна по кастрюле поварешкой стучат. Мужа представили вообще, нет? Он ждет каких-то, наверное, действий, что там его жена пойдет там в военкомат. Ну, а она просто в кастрюле. И всем... Она одна и единственная, которая это делает. Подожди, дайте я зайду на канал Каца. Мне интересно, под этим видосом у него там что, реально прям много лайков, то есть всем нормально, то есть...
Я, может, извините, я, может, чего-то не понимаю, я хз. Говорят, в Аргентине сработало, как, непонятно, но я, может, что-то не понимаю. Нет. И 1,5 года бессрочной... Кац, ты прав, любая антивоенная физическая активность гораздо лучше, чем обсуждение этой активности на ПП Ходорковском или Каце. Иногда закрадывается мысль, что эти жены делают больше всей российской оппозиции вместе взятой. Что, по кастрюле? Я сейчас постучал. Я что, теперь герой? Или они тоже рофлят, комментаторы? Я не понимаю, это какой-то сюр. Жены мобилизованных отчаялись, а Кац призывает их поддержать, выразить солидарность, ибо жены мобилизованных это и есть тот глубинный народ, который сейчас находится на распутье между позицией Путина против войны. Так что наша задача объединиться с ними. Этот жест с кастрюли один из первых шагов. Велика вероятность, что именно жены станут толчком к изменениям. Пока Кац призывает их стучать по кастрюле, пока он их призывает, я не знаю, там, что он там, к чему он их еще призывал, цветы положить куда-то, ну, они так и будут ходить и делать бесполезные вещи. Они не станут толчком к изменениям. Каким образом, если он их призывает по кастрюле стучать? Они-то, наверное, думают, сейчас-то что-то поменяется. Нет. Это иллюзия действий каких-то непонятных. Иллюзия результата. Нет никакого результата. Д'Артане, спасибо за 50 подарочных подписки. Просто какой-то. А я сейчас постучат по кастрюлям и успокоятся, понимаете? Он их не призывает, они сами так захотели, он просто рассказывает про акцию. Господи. Ну, логично, чем темнее ситуация, тем распространеннее оно будет. Это интересно, смотрим за ситуацией. Да как так без стрима с Кацем? Объяснить Кацу, что он делает не так. Он сам активный из всей оппозиции. И если его канал... Ну подожди, но в то же время... А что он еще сделает? У него и нет никаких возможностей. То есть мы его типа критикуем, да, его... Вот что он занимается. А у него и нет, собственно говоря, никаких возможностей сделать что-то другое. Ну и призвать кастрюлю, ну это тоже, чувак, ну... Есть РДК, окей, а где РДК? Вот они что-то там неделю побегали, и где они? Тоже как-то знает. Пропали, опять исчезли, все. Опять год будут сидеть, потом через год снова выйдут. У границы побегают, все опять. Че, не понимаю. Так, ну ладно. Окей. Надеюсь, не обидел жен мобилизованных своей акции, скажем так. Ой, мне тут... Меня тут скидывают. Молодцы, подписчики, молодцы, молодцы. Ой, тут понакидывали. Это уже не подписчик, нет, это другое видео. Так, стучат, стучат. Молодцы, ребят, спасибо, спасибо. Ой-ой-ой. Ну, о! Вот так, кстати, правильней будет, реально, кстати. Реально, так правильнее будет, мне кажется. Ой. Все, прекращайте, хватит. Хватит стучать, все, хватит, хватит. Хватит, хватит, хватит. Хватит, хватит. Подожди.
Паблик мобилизованным путь домой. И там вот выложили, короче, нарезку каких-то. Они делают так же, как и мы, абсолютно так же. Причем тут даже не на балконе, это где происходит-то? Ладно. Мне их даже как-то жалко, что ли, реально. Ой. Учащийся Академии милиции имени Щелков с вами. Не понял. Все, уволен.